Так, ليبасники ставим лайк. Що трапилось взагалі між Азербайджаном і Росією? Люди мені пишуть такі запитання, таке враження, що між ними назріває конфлікт. Да, назріває так. конфлікт, назріває. І, і ініціатором цього конфлікту все одно є Росія. Тобто, ви yeah. розумієте, у мене був розклад, достатньо прекрасна сторона Азербайджан, розвиваючася, yeah. працююча, которая хоче жити, і розвиватися, Росія хоче воювати. Їй нужны ресурси. Азербайджана, им нужно и россия нужно вернуть попытаться вернуть азербайджан в одкб но и последняя главная цель это как бы он же хочет все бывшие советские республики включая азербайджан опять вернуть под свое крыло это уже будет, этого не можно будет. Турция забрала их давно. да тем более что у азербайджана есть хороший покровитель то есть смотрите Азербайджан это не Лукашенко. Конечно. И богаче на богато. Это не Лукашенко в том смысле, который будет вот это вот. А как его я забыла, к сожалению, Алия, да, перепрошу. Он такой, он достаточно жесткую позицию занимает. Он не будет Девица, здаю, вони, вони так уже так сильно с и злились в обижах, что их тут не розір, не разорвешь просто. Не ну, э, давайте так. Э, э, ну это Северный Кавказ, это вот Северный Кавказ, он Кавказ, а да? По сути. Он, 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 он он будет отсоединяться. И, кстати, у, у Азербайджана очень хорошее будущее, очень хорошее. Любезненькие а мы ветаем вас, их уже начинается финальный тиждень перед стартом моего курса Зирен Костяй. Навчись реально говорити, говорити так, щоб тебе почули, і досягати поставленої цілі. Уявіть, що одна людина з курсу отримає від мене ексклюзивний подарунок, мобільний телефон для розвитку свого бренда. Ось тут під відео: Натискай, реєструйся, оплачуй і мершість зі мною навчання. Старт 11 липня. До зустрічі! Кількість місць обмежено. Чи Азербайджан спро... буде допомагати війні на Кавказі проти Росії? Смотрите, здесь есть какой-то план. То есть это а, не впрямую. Тут какой-то совместный план, поняли? Против Кремля, кстати. Против Кремля. Да, совместный да, план. Да, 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 И да, да. здесь, здесь, знаете, здесь замешаны такие игроки. Ну, такие мощные глыбы. Да, что-то назревает. Ну їм же ж розумієте, їм же ж по-любому зараз треба ослабити Росію, щоб вони могли е, піти туди. Їм треба по перше, оці, оці такі, от, як вам ця Грузія, Вірменія. Їм треба, їм треба там, де це Грозний Владівка, Краснодар, щоб з'єднатися е, через Україну, піти на Європу. там не було Росії. Я так думаю, У мене така думка давно вже існує. Щоб вони могли контролювати оцю частину Чорноморську з усіх сторін, це все, і вони будуть контролювати, тому їм треба Кримський мост. Бо це теж дорога. А чи б не? Погнали питань. Давайте ну, ну, Туреч... дві карти кине. Туреччина, як вона зараз почуває себе в цьому регіоні нашому? От як вона, хто вона, як вона запозиціонується? Як Туреччина себе зараз почуває в нашому регіоні Чорноморському? От вона що себе, ким вона себе думає? Що вона? Яка вона? Сигніфікатор Тут... її. Ой, ну, у него это... Он хочет, смотрите, Турция хочет земли какие-то. Да, Тура он хочет, конечно. Он хочет... причем здесь, ну, здесь не одна страна. Не одна страна. Да, да. -да. Ему же требуется тюркский свит. Он хочет тюркский свит сделать свит. А вдастся в него забрать тюркский свит? Под себя. Турция Османскую империю он хочет восстановить, да, мы вам говорили? Ну, да, это тюр... Удастся... тюркский тюркский туркский. Туркские. Тюрк. Да. Турция восстановит. Турция восстановит. Ну путем договора. Не, по итогу нет. Где-то он договаривается. Не, тупик тут идет. Что-то да, что-то он может притянуть. Но смотрите, тут дальше тупик идет. Тупик. Там, видите, тут начинаются какие-то события, возможно, природного характера, катаклизмы да, да, природные, может... скорее всего. Такое бывает. Не, не так сталося, гадалося. Юля питає: чи буде погляньте, чи буде деокупована Харківська область? Чи, о, чи, окупо, чи буде деокупована Харківська область? ті території, які а, захоплені росіянами в Харківській області, чи буде 25-му п'ятому році вони деокуповані? Деокупація Харківської області? Будет. Будет, э, несмотря на то, что как бы Кремль хочет там остаться, держать это, ну, вот в таком плане. Не-не, тут идет по справедливости возвращение, тут есть план, тут будет. Мы же говорим, Понимаете что все. будет, посмотрите, Дай по итогу Богу. еще раз, будет возвращено все. Только разными путями. Что-то быстрое, что-то более длительное вернется. И последнее не время боимся, что показывают, что Украина увеличится в своем размере. Увеличится. Надіюся. надіюся що нам буде тільки це на краще. Так, подивіться, будь ласка, Світловодськ, Кіровоградської області. Останнім часом дуже гучне, вже забула коли нормально спали. Світловодськ. А, Світловодськ, це, це Кременчуцька дамба. Плюс-мінус інша сторона Світловодськ, Тобто Кременчук на одному боці, а Світловодський це в області різні. Ну, тут защита. Агрессивно настроены. Очень внимательно с детьми, с подростками. В дневное время. Опасность диверсионной деятельности. Опасность наводок. Медицинские административные учреждения. Ну, идет опасность. Ну, такого а я. Нет. Вот как раньше. Я такого ничего не вижу сейчас. Слава Богу опасность идет. Да. Я думаю, это зупинились трохи, А? То есть, может, зупинилась навіть, что? Не, ну опасность остается, я имею в виду Кременчужскую. Сейчас отдельно посмотрю. Я ж акцент делала на Светлогорск Светлого. сам по себе. Кременчужская ГЭС. Опасно. Ну отдельно посмотрю. Давай, да. Кременчужская ГЭС. Кременчужская ГЭС. Кременчужская да. Ну, бить по ней буду. Отдых еще. Смотрите, Светловодск, там, где вы отдыхаете. Вообще сейчас всем, всей Украине говорю, где отдыхаете около воды или вообще будьте аккуратны. Ну, у меня не, не, опасность ей идет. Бить туда будут, как бы повторение. Но попажу, если там вода, то только попажу, это мало. Дай, Бог. Дай Боже, чтобы вообще ничего не проигралось. А вот с э, Трамп, Зеленский, розмови День независимости США. О, давайте все разом. Зеленский с Трампом поговорят. Как будет эта розмова взагалі? Хорошая или нет? Зеленский. Это... Может там просто а, какая-то сенсационная домовляться. Разговор. разговор. Как пройдет разговор для Украины, да? Для самой Украины. Зеленского и Трампа. Да, Будет ну, разговор. Это не очень. Ну, все равно, так, такое, знаете, ну не очень. Ну, если мы берем пятерка кубка. Ну, такая, да, нехорошо. А бы что-то, если ломается, что-то, да, не Ну меняется. да, что-то такое. Тут, знаете, тут, во-первых, тут мы сейчас, давайте так, тут же, тут прям целая, знаете, эпопея. Во-первых, да. с какой ноги встанет Трамп, в каком он настроении будет, понимаете, это очень зависит от этого теск поднимается, ну конечно. Да, вот и тут, потому что тут есть некие моменты такие, что как бы вроде как и ничего, но все зависит от того, в каком он настроении будет. Угу. А, Знаете, что будет вести? Ну, я так понимаю, что Зеленский уже выработал тактику. Видите, он и костюм такой пол такой надел, да, классический на встречу с Трампом, и уже выработал тактику разговора. Вот Трампу надо, чтобы его, знаете, прям, извините, с ног до головы облизывали со всех мест и говорили, да, какой, да, он, какой он людина, великий, да. какой он талантливый. Вот в таком плане, понимаете? Как бы не ты, да, верши писать, песню заспевать. Да, думаю, да, да. да. Письма, Кремль горит. умеет подкатить, Кремль умеет надавить на слабые места Трампа. Да. А на что нет? А думаю, на самом это? деле, на самом деле, ненавидят его, относятся высокомерно. Кремль ко всем относится высокомерно. От а в зале Украины есть загрозы? Есть загрозы для независимости России? Господи, день независимости США? А когда у них там день независимости? 4 липня. Это завтра, да? Да. Загрозно. Загроза для США. Отдельные заложности США. Какие-то загрузки США. все любят такие даты, понял Планы какие-то есть. Может, не сразу. Кстати, смотрите, это может быть... Э, вот у меня, я сначала не поняла, у меня вот там, когда мы смотрели встреча, разговор Трампа, да. и, та, там тут тоже выпали да. такие же карты. То есть, смотрите, это речь идет о какой-то э, угрозе есть. И над этим работают. Угроза какого-то масштабной какой-то диверсии, вот такой теракта, что-то типа такого. Наподобие, да, ну они говорят, наподобие, как было раньше, да? Ну да, куда они там... Да, ну масштабно это сделать. Здесь идет двойка. Здесь э, ус, как бы раб, усиленно работают, чтобы этого не допустить. Есть угроза. Есть. Я думаю, завжди, особенно по сути, это был Ирак, теперь это Иран. Да, да? так они будут мстить. И я, у меня был расклад. И причем жестко мстить. Тут все как зависит Ирак. от спецслужб. А поэтому, Украине Поэтому, поэтому может быть, знаете, у Трампа такое настроение. Може бути. Але кажуть, що він не слухає спецслужби. Я вас запитаю так: Нет, а Україні є загроза? Україні от, ну, теж Ну, слушати. А ну подивіться, будь ласка, чи є загроза в Україні від Ірану, От від іранських э, терористів? Тому що ми ж прямо Це прямо випадку. публічно підтримуємо США в цьому плані. Загроза від Ірана. На сьогоднішній момент в Україні. Знаете, как они могут сделать? Здесь не Я... от Ирана. А здесь смотрите, какие карты. Первая карта говорит, нет, да? Нет. Смотрите, это может сделать Россия. Но ну, а, блин, да, ну, шахер шахер поняли шахер, под маской, шахер, что шахер. это... Что это сделал, сделали иранцы? То есть, понимаете, на что? Вот. Что да, что идет угроза, идет. Но это не да. Иран. Это не Иран, это Россия. Ну да, просто я спытал вас, и сразу мне пришла информация о шахеде, что Иранский, ну, типа, то конечно, загроза. Это Иран. Россия, за этим стоит Россия. Не да. Иран. А ну, Жеченька, питает про Черниги. Давайте подаемся Черниги по загрозам. Чернига. Что ждать Черногорская да, область. Так, бачите, ось дуже Олег пише, що про ці всі бази, що ми говоримо в Харківській області, чи, чи будь-де по Україні. Росіяни все знають. Бази залишилися там, де і були на радянський час. І особливо їх не змінили. Смотрите, так, є якийсь план Тоже, вот у меня опять, я уже вот после, смотрите, теракт. Сделать какой-то теракт. Вот это наподобие, видимо, что-то связанное как вот на Житомирской трассе. То, что сильно mm -hmm. можно горит или что-то подорвать. Yeah. Тут конечная двойка, то есть это можно избежать. По-другому можно сказать, это желание бить, оставить там без света или то что мощно горит да. есть такое но ну, идет такое так что еще опасность потому что тут дьявол выпадает Ой, обстрел ну идет ракетно-дроновая опасность идет Дети, тут все то же самое, перемещение, передвижение, дома, дети, больницы, там, все, что связано с детьми, с подростками, школы, прочее, прочее, идет. Да, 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 конечно. Бо я ось розклад... Загроза є, да? Просто ми сути, ми зараз говоримо а зараз говорять, що Путін сьогодні набере Трампа, а Трамп завтра Зеленського влізло, падло, знаєте, мордочкою трошки мордочкой. А що там буде за розмову? От не цікаво. Мы раз поговорим, він, як вони вміють російське блокзают, да, когось. Я даже не знаю, як украинский гарно сказати. Ну, везде смотрите, везде, де ми присутствують разговоры, даже переговори, там йде воздействие от на подсознание. Ну, вот это вот Ну, Трамп же тоже не один сидит. Это кабинет целый слуха. Он же не просто приносит депутата, как он иначе идет, его все обрабатывает. Он же хейтеры тоже тяжу. Он же не просто себе звичайный человек. Тра, разговор Трампа и Путина будет? Разговор Трампа и Путина. Разговор Трампа и Путина будет. Вот, на самое ближайшее время. Ну, смотрите, планируется, планируется, да? Mm -hmm. Но насколько он состоится тут? Типа можно взять чешу? Такое впечатление, да, что он может и не состояться. Почему-то тут Луна выпадает. Я не знаю. Может, там Кремль что-то наврет? Я не знаю. Видите, тут двойка. Все, что касается этого и ну понятно, от Кремля идет одна брехня. Что -то, что -то под, воп... ну, под вопросом. Тут видите, под вопросом, собственно. Все время пере, переключаются на то, в каком настроении будет Трамп. О боже, опять. Человек в голову, да? В каком да? настроении будет Трамп? Сейчас что-то у него настроение совсем не очень. Вот совсем не очень. Угу. А от, ну, понятно, що у нього там свої дорослі, вже вікове трошки. Дуже цікаво, що Лариса Косачова питає питання. Діма Лене, скажіть, будь ласка, чому розсекретили операцію Павутина? Навіщо розсекретили операцію Павутина? Навіщо? Это показать, видите, возможности, возможности с каким размахом могут делать украинские вооруженные силы. Это, ну, оно, вот, планы, а, всякие, да? да, это как в плане, да. И да. это не значит, что оно не навредило. Это наоборот, знаете, как бы, ну, Кремль действительно, ну, его это шокировало. Масштабы шокировали этого. А ну я с потому что это, это как реклама справлялась, чтобы в будущем продавать свои спецслужбы, чтобы либо с инфобилля, чтобы Здесь еще идет, это знаете, это ну как сказать, почему рассекретили, это я правильно слово, сейчас может немножко не так скажу. То есть это еще не та самая самая операция, а -а -а. которая еще предстоит, понимаете? Будет больше? Да, еще что-то больше будет. А вона вот пишет, Лариса пытается, там взагалі все было не так? Вот знаете, знаєте, что-то, ну, чи там так, как не показывают? Ну, это же, смотрите, это же сейчас кремлевская пропаганда пытается, а, и некоторые Пытаюсь, вот. за рубежом пытаются опровергнуть то, как это было на самом деле. Да. Потому что... А ну, как, тут... как это, а так? как вызнати, выжить? могла выжить? такое сделать? Видите, они же пытаются все время Украину, как и всех, да, ну как и всех загнать да. ниже плинтуса, одни же они такие. А орешник без Украины запустить не могут. Слава богу. Да. Ума и не хватает. Просто, надеюсь. надеюсь. Да, да, да. А, то, что что там было, так как вы не рассказывали. Там действительно все было так, как было бы. Вот действительно операция Паутина на самом деле была такой, как ее. Ну да, здесь кажется, да. Да, четверка Пентакли говорит. Они, смотрите, они даже тут не все сказали. Ну, то есть, что-то они сказали. Что-то они сказали, но что-то еще осталось за кадром. Я, не знаю. А, кроме Я того, так и тоже подумал, же, потому что смотрите, не можно же сказать. Тут же спецслужбы, да, потому что вспомните само НАТО, как оно аплодировало, да, судьи да, ну, украинским вооруженным силам за проведенную операцию. И тут же есть информация, тут, видимо, спутники, все это же сейчас, ну, ну это видно, да, как оно делается. Прозоро, скажем да. так. Ну, оказується, вони не все сказали. Дімані не все сказали. Боже, я, я впевнений. Я думаю, що я думаю, що такі операції, вони знаєте, не це не о не, нео неодноразові акції. Всіх вже готувалися Під час підготовки знаєте, набуваються всі ніші там, шукають, хто може що передати. Ми любасеньки, чекаємо паутину, 2, 3, 4, 12 і віримо в наше попе. Пані Лена дякуємо за прекрасніший.